Отже, вітаю вас це канал Чернівецький промінь. Сьогодні ми проводимо пряму трансляцію з усіх подій, які присвячені дню міста 607-літтю міста Чернівців. І хочу, щоб оператор показав, ось як перетворилася будівля юності Буковини сьогодні. Сьогодні, 3 жовтня, офіційно стартує прийом заяв до Чернівецької поліції. І зараз ми маємо нагоду у прямому ефірі поспілкуватися з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Доброго дня, вітаємо вас. Доброго дня. Добро пан... Черновці хотілося дізнатися традиція саме оголошення заяв, прийому заяв на відбір до поліції, це а, тільки на день міста, чи тут а, по якийсь є план, певний ні, по містах? Ні, по, по, по Черновцам так вийшло, хоча ми, звісно, дивилися примірний графік і розуміли, що в день міста це добре і красиво. Ми говоримо про нової поліції, про концентрацію уваги до цього проєкту, прежде всього, молоді, для того, щоб а, Молодежь участвовала в этом проекте. 21-35 лет для этого стартового проекта. Это база нашей философии для того, чтобы, когда мы говорим об изменениях, базироваться на молодежи. Во всех других городах Украины, а их до конца года будет 27, которые охвачены этим проектом, это получалось, уверен, что получится и здесь. Поэтому День города, поэтому мы сегодня официально будем презентовать начало отбора. Поэтому сегодня у нас встреча с личным составом милиции, которая здесь работает, чтобы они понимали, как будет проходить реформа. А реформа будет проходить очень быстро. Это сейчас кажется, что почти ничего не меняется. Но будет очень быстро идти все, раз за разом. И сегодня мы начинаем с патрульной полиции. Затем до конца года это коснется участковых. будет новые украинский шерифы вместо них. Много-много таких изменений. Сегодня первый шаг. А сколько, скажи, пожалуйста, будет вот первый, первый крок, так сколько будет в патрульной полиции, полиции Чернивцев, вот сколько есть мест? Мы набираем скажем? 340 э, патрульных полицейских. Это первый набор будет. До 26 октября буде набір продовжуватися, І, е, вероятне, всего ми почнемо і, ну, говоря, завершимося конець февраля, марта. Скажіть, будь ласка, ось досвід інших міст що показує? Чи е, ті люди, яких вибрали, вони споралися зі своїм завданням? Чи довелося провести чистки ну, після декількох місяців роботи? Ну, дивіться, наприклад, Київ е, вони працюють уже два і половину місяця, примерно, так? Да? Мы смотрели уровень доверия милиции. Я не думаю, что у вас сильно отличается, но в Киеве это было 5%. После этого мы начали работать с патрульной полицией. И через два месяца замерили. Уровень доверия киевлян к патрульной полиции 85%. Как вы думаете, справились? Справились. Теперь из 2000 человек мы отсеяли по итогам двухмесячной работы 28%. Мы ожидали отсева 10, 15, 20 процентов, но никак не так мало. Из них, да, действительно, мы двоих уволили по подозрению или по факту неблагодейных действий, неблаговидных действий с деньгами. И это отработала тоже внутренняя служба мониторинга, я тоже этим доволен. Примерно те же показатели в Одессе и во Львове, примерно те же. И точно так же идет сейчас ситуация в Харькове, там, где уже патрули работают. Будет и у вас так, даже лучше. Техническое обеспечение как-то покращится в связи с, вот, с такими реформами? Безусловно. Мы не профанируем реформу никак. Это принципиальная наша позиция. Никакой профанации. То есть это должен быть везде высокий уровень. То есть если патрульные полицейские, это высокая зарплата, высокое техническое оснащение, и видеоглаз, и планшет, и новая система цунами электронного наблюдения за всеми патрулями новые автомобили, вот здесь, которые стоят здесь, оснащенные системами цунами, рубеж и кое-что чем еще. То есть это наша принципиальная позиция, так будет. И полицейский патруль Киева будет точно такой же сильный, как и полицейский патруль черновцов. Это принципиально. А зарплаты полицейского патруля Чернивцы будут а кое-что? Человек... Абсолютно. От 8 до 10 тысяч гривен такая зарплата будет и у полицейского патруля в Черновцах. И я призываю молодежь, если вас кто-то смотрит, мы из молодежи, они гуляют по красивому городу, то очень важно, чтобы вы пошли. Чем выше конкурс в городе, тем качественнее патруль. Пока впереди всей планеты бежит э, винница где 43 человека на месте.